Ну, вот такая вот у нас штука с утра. Затопила все. Люсину будку. Люся тут бедолага вся была. Так что да, сейчас сделаем. Ребятушки мои хорошие. Лордик бегает. Лордуша. Лорда. Чебурашечка. Люся, довольная, что ее затопило, бегает. Люся довольная. Люся, ай-яй. Идем к щенкам. Эти узники Азкабана пытаются вылезти. Понабились между решеткой и заграждением. Вот зачем вы это делаете, а? Зачем? Потому что не надо лезть туда. Не надо лезть туда. Не надо никуда лезть. Ай-яй-яй. Иди. Иди. Ну, потому что не надо лазить. Не надо лазить. Кто там бу-бу-бух у меня? Куда ты лезешь? Так, все, ждите, сейчас еду принесу. Сейчас еда будет. Они в этот момент вон что делают. Стоят и ждут. Ну вот. А это удерживать надо? Не, я вот так вот сделаем. Ага. И потом оно будет... Ты просто вот у кого-то тут развлекушечка. Сейчас кто-то выхватит. Плута! Плута, ты же выхватишь. Ну что ты хочешь? С кого начинаем? Начинаем сначала. А начало у нас это Блэк, Лиса и Рыжий. Самые наглые, но самые замечательные собаки. Держим. Затем прям 3 мы делаем. Прям нормально можно. Мы говорим Блэк, Рыжий, Лиса, место. И идем туда. Да? Блэк, Рыжий. Лиса, место. Я подстрахую. Куда? Ну-ка! Ушел. Моя охраняет. Ты молодец. Ты молодец, все. Тише. Уйди. Уйди. Все. Уйди от него. Да, сегодня день, конечно, был аховский. Сегодня прорвало воду у нас во дворе, затопило несколько будок. Люся бедная, которая сидела в воде, Чип там в шоке, и Полкаша. Полкаша вообще бедолагу жалко, сейчас пересадили их. Будут они теперь сидеть немножко в другом месте. Ну, пока освободили им там немножко пространства от сорняков. Вот. Щенки приболели. 2 щенка начали кашлять. Сегодня тоже лечила. Вообще у нас как бы с аптечкой проблема. Вчера купила 3 пачки дексициклина. Сегодня они уже закончились. Вот вчера я их привезла утром. То есть получается утро, вечер вчера и утро сегодня. Дексициклина нет. 3 пачки. Собаки болеют. Это печально. Время 2 часа.
Мы только вышли с утреннего ухода. Вот за кормом девочками поехали. Лена мне помогла, мы забрали корм. Сейчас в аптеку я приехала. Задача взять еще лекарств. И после этого, наверное, поехать выложить корм на вечер. Не знаю, на вечер там тоже у нас один человек записан в уход. Я без сил вообще. У меня просто нет сил на сегодняшний вечер. Я, наверное, не смогу сегодня вечером приехать. Надеюсь, что кто-то из волонтеров все-таки запишется, поухаживать за собаками, покормить, попоить. Ну вот такие новости. Я приехала, привезла корм, а тут картина маслом. Эйнштейн, старикашечка, совершает побег. Пришлось его в экстренном порядке отловить. И теперь мы с ним вот сидим в машиночке. Эйнштейн, скажи, пожалуйста, зачем ты мальчик убегал? Зачем мальчик убегал? Зачем мальчик убегал? Убегал. Да, убегал. Почему золотой, старикаша? Зачем малыш убегал? Почему я заю? Да, тихо, красавчик. Зачем ты такой мальчик? Ну, разве тебе плохо? Мы же тебя любим. Какой красивый, какой умный. Теперь же корм. Зачем ты убегал, мальчик? Мой хороший. Язык у тебя порванный. Да, язык порван. Ну так, мы с ним на одном кресле договорились посидеть, подождать Юлю, пока она нам ключи привезет. Так, подруга вот этой без хвоста, которая. Цезаря, подруга Цезаря, между прочим. Подруга Цезаря. Вот этой без хвоста, которая. Вот так. Все? Все. И Кушай быстренько, кушай. вот этой. Кушай. Чендикушки, да? Кого почесать? Иди. Кто будет Лиса чесать? хочет, чтобы ее чесали. Не, она хочет. Да, она прямо, ага. Вот так, молодец. Всех научим чесаться. И тебя почешем, и тебя почешем, и тебя. Ой. Холодно тебе? Ты холодно? Привет. А, привет. Что, вас в десну ударили, да? Да не то слово. Не зря я сегодня пила. Ой, какой мальчишка будет красивый. Это, кстати, дичок тоже был. Это да. А теперь индивидуально. У нас с ним любовь такая. Малыш. Ну, хороший. Сейчас. Кто орет? Я не пойму. Алло. А, вон у кого дресня. Ага. Лису надо послать куратору. Сегодня ты видела, я тебе скинула? Чак, передай привет. Мой золотой мальчик, красавчик. Ты мой зай. Чак.